Добрый день. Вчера в живом журнале у Валерия Петрова я прочитал интересный рецепт пельмени с начинкой из вешенок и зеленого лука. Итак, берем вешенки и зеленый лук. Будем готовить фарш. Для того, чтобы его сделать, вешенки пропускаем через мясорубку с крупной решеткой, а лук нарезаем. Для муки берем муку твердых сортов и муку мягких сортов по 150 грамм. 150 миллилитров воды Месить будем с помощью регины, раскатывать тесто будем на машинке Атлас, а сами равиоли делать вот на такой насадочке равиоли. Ну что ж, приступим. Начнем с фарша. Засыпаем в машинку муку твердых сортов, вот она такая желтенькая. Муку пшеничную мягких сортов. Вообще, конечно, пельменное тесто готовится с добавлением яйца. Но я решил приготовить такое как бы постное тесто. Соответственно, яйцо я не использую. Вот, сначала крутим на быстрой скорости Положение быстрое на регине А потом, когда тесто загустеет, переходим на медленную Крутить можно как по часовой стрелке, так и против часовой Главное, чтобы хорошенечко вот так вот проходил замес ну, Сейчас тесто как раз вот такое хорошее, эластичное получается Готовое тесто я накрыл пленочкой, пусть немножко постоит А сейчас продолжаем заниматься фаршем Грибы уже пропущены через мясорубку Добавляем соли чайную ложечку. И все это теперь хорошо перемешиваем. Это вот все я делаю фарш, прям как вот написано в рецепте у Валерия. Смысл в чем? Сейчас грибы дадут сок. То есть нужно лишнюю влагу из грибов убрать. Грибы дадут сок и через дуршлаг или через сито этот сок нужно будет убрать. Отрезаем кусочек теста и начинаем его раскатывать при помощи нашей машины. Начинаем раскатывать теста при помощи нашей машинки Сначала несколько раз пропускаем его через на нулевом положении, чтобы сформировать лист. Немножечко подсыпаем мукой. Складываем. последний раз я пропускаю на положение нулевом. Вот уже заготовка готова. И теперь эту заготовку начинаем постепенно, переключая режимы с единички и до шестерки прогонять через атлас. Вот, единица пошла, третье положение идет добавляем немножечко растительного масла в фарш и слегка черного перца загружаем фарш в вороночку и начинаем крутить и вот здесь снизу у нас уже идут готовые равиоли ну, пельмени дело коллективное. Я тестами сил. Я раскатывала супруга и лепит. У нас получились вот такие вот маленькие виоли, очень аппетитные на вид. Сейчас сварим, попробуем и вручную залепили вот таких вот пельмешек. Оставшиеся тесто, которые раскатаны, мы сейчас делаем из него лепешки. Просто на сухой сковороде пожарим. Вот небольшими кусочками сейчас я нарежу. Сковорода чугунная уже разогрета. И будем жарить. Ну, и варим до готовности. Пельмешки получились очень душевные. Единственное, что, конечно, если бы в этом тесте было еще яйцо, было бы еще лучше, еще вкуснее. И вот такие вот замечательные лепешечки из остатков теста я выпекаю. Сковорода чугунная, разогрета, не ни масло, ничего, на сухой сковороде. И вот она пойдет сейчас, начнет пузыриться. Смотрите, какая красота! Смотрите, какие лепешечки получаются, чудесные просто! закидываем очередную, ждем пока поднимется и переворачиваем. Лепешка пресная, можно и с какой-нибудь острой приправой, и с томатным соусом, можно с вареньем. О, замечательно. Ну вот и лепешечки подоспели, приятного аппетита.